Майже 80% всієї цієї органічної сполуки продукується в організмі. Решта потрапляє з їжею. Холестерин. Давайте з'ясуємо, навіщо він взагалі потрібен. Холестерин, який продуцирується у нас в організмі, продуцирується ровно, гармонічно. По потребностям нашего организма. Без присутствия холестерина у нас не будет образовываться витамин D, который необходим нашей коже, костной системе и мышцам, и, кстати, нашему головному мозгу. Без холестерина не будут работать нервные клеточки, только в его присутствии. Вырабатываются гормоны, такие как адреналин, например, и половые гормоны. Холестерин бывает двух видов – высокой щельности и низкой. Остальные как раз дуже шкидливые. Наша печень способна нейтрализовать весь съеденный нами холестерин. Но только если вы кушаете умеренно. Если в вашем рационе чередуются продукты животного и обязательно растительного происхождения. Рослинные олии нейтрализуют сгубную дию вашего холестерина. Если же вы кушаете исключительно Продукты фастфуда, где есть легкие углеводы, очень много тугоплавких жиров, очень много консервантов и гидролизированных жиров, то тогда никаких шансов у нашего организма нейтрализовать плохой холестерин не остается. И вы угрожаемы, 100% угрожаемы по развитию инфаркта и инсульта. Отже, холестерин продукт корыстный, якщо дотримуватися нормы вживания, и дуже шкидливый, якщо нехтувати здоровым рационом. А тепер найголовніше – основні джерела холестерину. Жирное мясо, жирная рыба, яйца, и рыбья, морепродукты и все кондитерские изделия, без исключения. Если кондитерское изделие содержит в себе муку и жир, это гарантированно источник холестерина. В раках, в креветках. Ви крі содержаться холістеріна більше, ніж свином салі. І питання має бути в, в, в основному растительного проходяння. Враховуючи, що 80% холестерину продукується в організмі, решта 20 повинні бути розподілені так: 70% рослинних продуктів, 30% тваринного походження. Тежте за своїм раціоном і будьте здоровими та щасливими.